Чекає на них замить. Василь працює на будівництві. День у день, аби заробити на життя, хлопець викладає цеглу, штукатурить та фарбує стіни. А кожної суботи поспішає змінити робітничий костюм на яскраве вбрання казкового героя, щоб вдосталь повеселити малечу. Я занимаюсь тем, что мне больше всего нравится, я как будто улетаю, я как будто куда-то улетаю, вот, я вижу на этих детей, которые недовольны, я, я не знаю даже, как сказать, получается, это этого вот такое огромное удовольствие, вот. Василий требует добрее постараться, чтобы за раз удовольствие от выступления не только он, а и наши судді. Как вас зовут? Меня зовут Василий. Скажи, пожалуйста, звідки ты? Садис. А они реально думали, что ты с Техаса. Ты с Техаса? Что, Техаса? что талант? Талант э, джигитовка. Джигитовка? Джигитовка. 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 I went 42. I walk clothes and those С детства была мечта лошадь, а он боялся лошадей. Да? И это когда вырос, да, он а -а -а. осуществил свою мечту с такой вот лошадью. i've seen the light of home Азия, ну, мы знаем, на такого дурняка миллион никто не хотел заработать. Туалет, мне кажется, надо. Лошадку. Вот. Нет, попить просто или покушать в соломке. Ребят, ну, по большому счету, классная лошадь, классный Василий. Но номера-то не было. В принципе, все подобется. все подобается. но было все было в конце сделать уже трюки из конем, я не знаю. Ох, можно сделать так вот. Возьмем кого-то, наверное, желающего. А ты хочешь, чтобы кто-то ездил твоего коня? Ну, конечно, хотя бы попробовал. Вот Влад, если можно. Если я не убьюсь, я готов. <реклама> давай, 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 давай. давай, давай. давай. ну не дай Бог, зладен сестрати. А уваги цілком прикута до того, що відбувається на сцені. Будівельник Василь пообіцяв добряче повеселити судді і слова дотримав. Та для так від ігоря контратюке цього виявилося замало. Вася, ну ми знаємо, на такого дурняка мільйон ще ніхто не хотів заробити. Намагаючись переконати суддів, Василь зробив хід конем і запросив влада Єму об'їздити свого вірного красунчика. Пррр, красавчик, пррр, хороший красавчик. Фінхор присяде. Сідав. Сікуру. С детства боюсь лошадей. просто. Вот так я впервые сел на коня. Я что, в что все мешало танцевать, то есть зараз, может быть, не еще не Ну, смотри, Вась. По поводу трюков ну так что-то сделал надеюсь что можешь больше еще хотя сам по себе номер конечно маловато было но мне нравится что вы не выходите из образа вот до последнего вот он что-то делает постоянно вроде как все закончилось но все работают как настоящие артисты передние задние ноги верха низы смотри что творится нет я я скажу да спасибо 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 огромное. Да если голосовать, то мне хочется сказать коню так, а тебе нет. А в целом, поскольку ты владелец коня, то я тебе говорю не. Ну, на такого дурняка, ну реально, ну ничего ж серьезного. Ну, спасибо. А что дальше? Эй, Одесса, а что дальше делать с конем? Ну, покатай еще славу, меня, ну, вот. Ну, как бы похихикать, конечно, так вот в зале, я понимаю, зрителя. Но номера-то не было. Ой, за ну, что ты а Номер, не номер. Ну, надеюсь, что будет. Да. Будет. Спасибо. ва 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 тихо. День краще не звать. Не-не, ваша классно, классно. Вась. <сёжу> Просто молодец, умница. Я тебе хочу сказать, Спасибо. что такое море позитива, положительных эмоций. Мы тебе кричали только, скажи, что у тебя есть еще одна лошадь. Есть еще одна лошадка. Зайшевшись из цены, Василь замыслился, а что не переименовать красунчика счастливчика.